Девчат, сейчас просто хочу поделиться своей находкой. Особенно, обратите внимание, мамочки с детьми, а особенно те мамочки, чьи дети постоянно кашляют, частые заболевания бронхов и так далее, быстро простужаются. Вот такой вот чай я нашла для себя и для своих деток. Он называется Steam, чай 8. Подробности читай в описании. На самом деле чай очень вкусный. Завариваешь 2-3 пакетика в день. И детки у нас совершенно спокойно лечатся от своего кашля полезными травками.